Всем привет-привет. Я тут лежу, колупаюсь в телефоне. На меня залез Феликс и лежит. Моргни глазиком, если слышишь меня, Феликс. Нет. Вот так вот он храпит. Но это еще тихо. Так смешно. Так смешно храпит. Вот такая вот лапка счастья у нас. Такая вот лапка счастья. Бывает, что он храпит так, как мужичок прям. Самый настоящий мужичок. Я просто не люблю, когда кто-то храпит. Я уже привыкла немножко, потому что у нас Ева храпит, Дарсу храпит, и вот Феликс еще храпит. Ну, он храпит, вот реально храпит, как мужик настоящий. Не знаю, как в поезде едешь, и кто-то храпит, и тебе всю ночь не дает спать. Так вот он, я ему сказала, буду выселять тебя в другую комнату на ночь. Но я не выселю, не закрою, потому что он будет пищать, наверное. Хотя можно попробовать. Также у Феликса есть родимое пятно в паху. У тебя родимое пятно, да? Я показала всем. Да. Вот такой вот малыш. Пушистый будет. Шерстка еще поменяется. Сейчас меняется с детского на взрослый. До 6 месяцев он должен будет уже такой стать красивый мальчик наш. Ну вот храпит. Не знаю, слышно вам? Разбудили девки, да, прибежали? Все. Среагировал. И спать обратно брык. Все, всем желаем спокойной ночи. Я пойду мыть полы, потому что перед сном я мою полы. Когда все чухуашки спят, чтобы они меня не топтали, я мою везде полы быстренько. Всем желаем спокойной ночи, приятных сновидений. И до завтра. Завтра все увидимся.